Так, снова здравствуйте, господа и дамы, с вами Севен, и мы продолжаем проходить такую замечательную, просто прекрасную игру, как Alan Wake. В прошлой серии мы остановились на том, что нас нашла шериф, то есть мы ей позвонили, она нас забрала, и мы выяснили, что озеро Колдран существует, а вот острова на нем нифига нету. Как и нашего дома вместе с нашей женой, которая там, в общем-то, утонула. Как бы там ни было, нам на помощь приехал Барри Уиллер, наш лучший друг, немного похожий на клоуна товарищ, но тем не менее, все-таки наш лучший друг. Seriously, Al, what you were saying in the car? Just listen to yourself. What, you shot a guy, and his body just disappeared? When was the last time you slept? Are you high? Have you been drinking? No! Look, Barry, I'm missing a week, and someone's got Alice. And everything's just... Do you understand what it sounds like when you say stuff like that? Don't get me wrong, it's a good story, could be a bestseller. But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm. Wait here. В общем-то, Барри тоже можно понять. Смотрите, вот придет к вам лучший друг, вот такой вот заявит. Вы же ему тоже не поверите, нифига. Но ничего, совсем скоро... Ой. Нам Барри все-таки поверит. Сейчас нам нужно вот к тому дядечке. Он лечит Макса, собачку. Ну, вы понимаете, да? Собачка, Макс. Макс! В такой игре, как Alan Wake. Easy there, boy. I'm almost done. Hey, Rusty, right? You run cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. Okay, sure. Господи, хоть кто-то. Crazy poachers. Max here got his foot caught in a trap. They're illegal to use here. Hell, you're not supposed to hunt within the park at all. But that doesn't stop some lowlifes. Well, at least Max is gonna be okay. He got lucky. Ну хорошо. Max is still groggy from the shot I gave him, and I'd rather not leave him alone just yet. Да мы поняли. Ладно, нам сейчас нужно за Бланком быстренько сбегать. She's my wife, and it's my call. Can we talk about this later? No. This whole thing. Listen, you hit your head. I mean, geez, Al, come on. You gotta understand how crazy all this sounds. If you're trying to pull a joke on me, freak me out, it's working. Ha-ha, let's have a laugh on Barry. Well, you had me going there real funny, Al. You can quit it now. Ну, вообще-то это была не шутка. Ну, ладно. Ладно, нести бланк. Давай. I think this is the form you wanted. And here are the keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Thanks. Can you tell me how to get to Lover's Peak? Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too. Угу, конечно. Как бы там ни было. If you have any trouble finding it, just keep your eyes on the radio mast. It's right below that. Угу. Короче говоря, нам сейчас нужно переехать в другой дом, так как наш вот этот на озере Колдран потонул. You're asking me to believe that you shot a dude who went poof into thin air, a guy who was bulletproof until you pointed a flashlight at him. You hear that from people who end up spending time in padded rooms, strapped to their beds, wearing white shirts with too long tangled up sleeves, and eating a healthy diet of pills. Al, you make cruel jokes about people who believe that kind of stuff. You're the skeptic. You gave me an hour-long lecture on homeopathy last month. What was it? If there's no proof, it's pure bullshit. Period. Guess the laugh's on me then. Al, come on! I mean, okay. Okay, maybe something weird happened to you, okay? Well, thanks for the heartfelt vote of confidence. All I'm saying is you gotta throw me a bone here, bestseller. What would you think if it was me? There's no way you should be going out at midnight with a gun. No one asked you to come here, Barry. Either work with me on this or go straight back to New York. Your choice. Выбор невелик-то, да? Короче говоря, нам нужно в этот дом переехать, так как домика на озере Колдран у нас уже нету.
Переехать туда вместе с Барри, поселиться, чтобы нас никто там не трогал. Нафиг эти все отели, правда? У нас денег куча. И уже оттуда, немножко передохнув, дождаться ночи и пойти ночью на пик влюбленных. Не лучшая идея, конечно. Ночью. Ну что поделать? Таковы требования. We should go to the sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her. This is not a goddamn debate, Barry. Who's he? I'm going to Lover's Peak. He said to come alone. Okay, okay then. I understand. But you're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help and I'll do it. You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry. Будь здоров. Ладно. Just be careful with the natives, Al. These yokels are dangerous. Everybody hates a tourist, or it'll be deliverance all over again. Какой классный домик, а? Посмотрите. Обалдеть. А, так, чашечка. Смотрите, смотрите. Нет? А, подождите, почему он ничего не говорит насчет света? Он обычно говорил. Ну-ка, ну-ка. Может здесь выключить, чтобы он сказал? А, странно, ну ладно. Давайте прошмонаем кухню, вдруг там что-то есть хорошее. Туалет? Нет, не пускают. Не пускают, даже в туалет не дают сходить перед выходом. О, батареечки, отличненько. Ладно, нам нужно валить. Включить. Или это выключить? Нет, это выключить. Что такое? А, видимо, нам что там блестит. Показалось. Ладно, давайте уходим отсюда. Нет. Ох, я чувствую, нас ждет прекрасная прогулка вот по этому лесу. Представляете, ночью идти в лес. Незнакомый. Это же все ноги можно переломать просто с руками и, не знаю, с каждым пальцем на... И тех, и других. Здесь, кажется, была где-то когда-то страничечка. Теперь ее нет. О, джакузи. Офигеть. Ладно. Тут тоже ничего нет. Ладно, не важно. Это, кстати, вот здесь, по-моему, где-то была страничка насчет того, что Уэйка атакуют птицы. Ну ладно, ладно, не важно. Блин, я не знаю, как-то надо сбросить, что ли, эти странички. Я просто... Если удалить сохранение, то есть, извините. Запирай, запирай. Правильно. Все правильно делаешь. Все правильно сделал. Ага. Что у нас тут? Не знаю, какую бы страничку мы почитаем. Барри приезжает, да? А, вот. Barry had never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive psychotic episode and was now totally disconnected from reality. It scared the shit out of Barry. Ну да, представляете, такая чертовщина случается, и друг лучший, как будто бы уже с ума сошел. Страшнее-то ничего нет. Тем более, единственный, похоже, друг. Потому как... Barry had the keys to the car he rented. Wasn't a long walk to the visitor center. And it wouldn't be any use to me in the forest. Клёвая машинка. А, я так сомневаюсь вообще, что у Барри есть еще какие-то друзья, помимо Алла. Алана, господи. А, вот. I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done. But I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. Потому что, смотрите, он такой странненький чувачок, клоун, но с такими не часто дружит. Вороны. Чтобы... А, здесь, кажется, будет новая серия ночной... А, нет, где радио?
отлично. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. Doc, what's your dear best plan like? My plan? You'll make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. Как смешно. Мне показалось, ли там кто-то ходил? Tell me about it. No sack race for us older gentlemen, huh? Yes, exactly, Pat. But I'm going to check out the parade, of course. And I'm going to go to the pie contest judges, too. Well, that takes a different kind of constitution. Oh, yeah, it's my kind of exercise. Now, Doc, seriously, you're in pretty good shape, though. You're the outdoors type. I know for a fact you're an avid fisherman. That's right. Matter of fact, just caught a heck of a largemouth bass early this morning. But you're not taking part in the fishing contest? No, no, not this year. See, Pat, I'm just not that competitive anymore. А как вы понимаете, это вот тот самый старичок, врач, который нас обследовал, у которого окунёк лежал на газетке, вот это он там разговаривает с тем самым старичком, которого мы встретили на пароме. Вообще, радио здесь хорошо слушать. Что там играет? Потому что как-то легче становится. Давайте свет включим. Понимаешь, что там где-то совсем рядом жизнь продолжается. Это у нас тут только жопа происходит. Ладно. Нам нужно туда. Там горит свет. Значит, нужно туда. Стоп. Пока ничего не происходит. Давайте-ка. In that last instant of consciousness, Rusty thought about Rose. He was older than she was. Rose was barely out of her teens. But she made him feel young and forget what a train wreck his long dead marriage had been. He still wore the ring. He'd been waiting for her to tell him to take it off. Now she never would. Печально, что-то происходит с Расти. То есть с тем самым мужичком, который дал нам ключики, вот он собачку еще лечил. Что происходит тут? Что это было? Что у нас тут? Ничего? Ладно. Опа, что такое? Ой. Птицы. Чёртовы птицы. Так, что у нас тут? Уик на пике влюблённых. The thought of Alice in his hands was revolting. We stood on the wooden platform of Lover's Peak, the waterfall on the mountain behind us, the lights of the radio mast blinking red in the heights above. I fought. Мы читали, господи, что? The air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were drawn to the twisted shape of his broken leg. The attack had been vicious. Max whined in his cage. Rusty's eyes were wild with fear and terror. He gasped. Mr. Wake, it happened just the way it was on that page. В общем, что-то там с Расти очень нехорошее будет. Мы сейчас узнаем, что. Давай, Алан. Ох, опять приходы. The vision left me weak. This was no head injury. No! Бегу. Ух, жесть, смотрите, что тут происходит. Бегу, Расти, подожди. У меня уже сил не хватает. Я бегу. Офигеть, смотрите. Мистер Уэйк? Oh, hell. It happened just the way it was on that page.
I found. Came true. It knew. So dark. It'll come back for me. You must... The lights. In the office. I have the key. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back. То есть плохо совсем ему. Смотрите, что у него с ногой. Rusty had found a page from the manuscript. Офигеть. Help me understand what had happened. Так посмотрите, просто вывернутый, открытый перелом там наверняка под штанами, то есть просто в говно. Ужас. Смотри за своим хозяином, хорошо? Ох, жесткач какой. Офигеть, представляете, как ему больно, столько крови вообще. Только посмотрите, правда непонятно, откуда кровь, и столько из-за ноги, что ли, вытекло. Но это жесть. Ладно, нам нужно включить свет. Бежим. Быстрее. О, страничечка. Это вот мы ее первую прочитали, то есть там про колечко, про Роуз. По-моему, это она. Поэтому я ее не буду перечитывать. Ой, извините. Открываем. Здесь где-то кофе должно быть. Еще одна страничка. Черт возьми, как все-таки неудобно. Теряется атмосфера из-за того, что я торможу с этими страницами. Какого бы открыть? Вот. Visitor center was sturdy, but the impact turned the front of the building into splinters. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the far wall hard. It didn't hurt until he tried to move and saw his leg bend the wrong way. Felt the broken rib stabbing him on the inside. Rusty howled in pain and fear, suddenly afraid to die alone. Шикарно. То есть вот какие-то вот три странички, которые мы почитали, это вот они и были, которые мы последние подобрали, просто они как-то в разнобой шли. Я уж не знаю, выбирайте, какую лучше первый считать. О. Не судьба. Не судьба. There was no way to get the lights back on. Rusty! Rusty! The ground was covered with boiling patches that looked like liquid darkness. Эх, вы мрази. Сволочи. Это не яйца, алкоголики. А, вот, жидкая тьма. Я не знаю, зачем ее вот так вот выжигать. Потому что, в принципе, в этом нет нужды, но я это делаю обычно, потому что нефиг. Похоже, вообще-то, на нефть, а не на жидкую тьму, на смолу. Такую черную смолу. Нефиг, потому что мне этот асфальт мой пачкать. О, Расти, все. Расти, все. Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Так, где моя собака? Макс? Макс! Ублюдки, вы поплатитесь. Я вас всех убью сейчас. А вот и Расти. То есть его поглотила тьма, и все. Теперь он стал нашим врагом. Ух, черт тебя дери. Ух. Ух, риски как понос. Ну-ка, иди сюда. Давай, Расти. В голову. Контрольный. Ну давай ты, господи. Отлично. Смотрите, сколько вкусного. Просто целая коробка. О. В общем, Расти, все. Жалко очень. Да что ж вы не умираете-то? Печально. Макс, Макс. Прости меня, Макс.
сволочи. Еще у него расцветочка похожа на расцветку моей собаки. Скоты, вы поплатитесь. Вы все умрете. Как вы могли собачку убить? Опять переключается. Что-то совсем все плохо. Ладно, нам нужно к пику влюбленных. Как бы там ни было. О, хорошо, свет. Как бы там. О, кто-то звонит. Барри? Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Oh, jeez. Oh, jeez. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Ow, be careful. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. Так, Барри, кажется, понял, что мы все-таки не сходим с ума. At the last instant, I changed direction and threw myself down. The axe splintered the trunk of a tree. I stumbled into the pool of bright light. My lungs burned. I was too exhausted to move. I tensed as I waited for the killing blow, but it never came. I raised my head. Nothing moved in the darkness beyond. For the moment, bathed in the cold light, I was safe. Ну ладно. Это, конечно, не совсем та страничка, ну что ж поделать-то? Честно говоря, когда я сюда наступила, я думала, это... Упадет вообще, кстати. Жесть. Очень красиво. Лес вообще офигенно сделан. Нам нужно вот туда, это явно. Так, я там вижу вкусняшку. Давайте сперва сохранимся, конечно. Пойдем туда. Возьмем. Отлично, батареечки. Ух. А, птицы, долбанные птицы. Ненавижу ворон. Как-то здесь мне не нравится. Don't feed wild. Короче, не срите в лесу. Lover's Peak was at the far end of the nature trail. Нам, конечно, нужно туда, но мы пойдем сюда. Потому что вот ништячки. Вкусняшки. Здесь очень хорошая нычка. То есть пещерная такая. Очень хорошая. Здесь, по-моему, ракетница или дрободан будет лежать. Сейчас мы узнаем. По-моему, все-таки дробовик. Он нам... Да-да-да, дробовик. Он нам очень пригодится. Потому что... Вот если бы мы сюда не пошли, нам бы впереди пришлось как-то решать проблему без дробовика. И это действительно проблематично. Будет там такой один момент, вот буквально совсем скоро, на котором я так застряла даже. Как-то, ну, не получалось у меня там. А потом психанула, и все получилось. Ладно, неважно. Бежим. Чуть не сказала, давай, Алекс Кейси. Ой, блин, все совсем уже. Алекс Кейси, если кто не помнит, это персонаж книг Алана Уэйка. Так, вот это мне не понравилось, вот это вот. Батареечки. Так, кто-то явно пытался позвонить. Ой. Нельзя же так пугать-то. Так, вас только двое, я надеюсь. Не, нифига, не только двое. Ох, плохо-плохо. Ох, швыряются, чем попало. Так, сперва мы избавимся от тебя. Так, потом от тебя. Ох, плохо. Мне, смотрите, как зомби какие-то. Ну-ка. Что ты идешь-то с вами? Кошмар. А ладно. Тут ничего у нас нету. Да вроде нет. Ну ладно, не будем проверять. В туалет можно сходить? Это очень надо. После такого... Я думаю, Алану больше, чем просто надо. Ладно, мы почти пришли вот к этой небольшой стояночке, к этой беседке. Не знаю, как это назвать. Я думаю, именно там мы остановим данную серию, потому что уже подходит время.
Давайте еще туда сходим. Хотя это, похоже, плохая, да, идея, потому что музыка вот эта мне не нравится, которая здесь играет. О, страничечка. Знать бы еще, что это за страница. Ладно, давайте хоть какую-нибудь откроем. Роуза Расти. Роуз knew that Rusty was in love with her, and she liked him too. She liked him a lot. He taught her to dance, and life had certainly taught her the value of a man who was gentle. He treated her well, made her smile, made her feel good. But Rusty wasn't the prince of her dreams, and that tended to underline the unbearable truth. She was no closer to that Hollywood magic than he was. Ну что поделать? Так все в жизни бывает. Но разве это плохо? То есть он, конечно, не принц, но он же ей нравился, все хорошо. Может быть, они остались бы даже вместе, если бы Расти не погиб практически от рук тьмы. Ничего, Роуз, мы отомстим за него. Бежим наверх, потому что здесь сейчас будет очень плохо все. Видите, тьма просто не хочет оставлять нас в покое. Так, я предлагаю хотя бы одного какого-нибудь... Нет, все-таки нет, не хочу рисковать. Это я слишком хорошо помню, что это за место. Ладно. Все, отлично, свет, прекрасно. Подрошечки, это наше небольшое убежище. Все, я предлагаю на этом остановиться. Уже 27 минут идет серия. А чем музыка-то не прекращается? Все же хорошо. Все же хорошо, давай. В общем... Пику влюбленных мы пойдем дальше в следующей серии. Всем огромное спасибо за просмотр. Я надеюсь, вам нравится, так же, как и мне. Потому что, по-моему, игра просто прекрасная. Подписывайтесь, ставьте пальцы вверх, оставляйте комментарии. Всего хорошего, удачи и пока-пока.